Из замечательного города Челябинска. Нина Ягодинцева. Добрый вечер, друзья. Три стихотворения. А что случится, и знать не надо. Ковид, предательство, слом эпох, в медвежьей нежности снегопада неровен выдох и жаден вдох. Полотна ветра проносит мимо, и кажется, все не вернуть назад. Ни хлеба запах, ни запах дыма, ни рост, таинственный аромат. Идешь, дыханье с трудом вплавляя во встречный холод, беленый мрак. Низги не видно, и жизнь былая тебе не может помочь никак. Но то и счастье, что путь неведом, но то и свет, что в твоей груди, и снегопадище прет медведем и тоже не знает, куда идти. Одуванчики, лопухи, море солнечной шелухи на краю городского сада, так и носишь собою впрок до грядущего снегопада золотистый сухой клубок. Мать и мачеха, череда, незабудки для никогда. По горячей асфальтной кромке подорожник, угрюмый страж. У него разговор короткий, что потребует, то отдашь. Сколько в камень не забирай, на земле прорастает рай. Возвращается пять за пятью, повели, когда зверобой. Сядет бабочка на запястье, поведет тебя за собой. Под акацию до сирень, где посвистывает свирель, сердце робкое подзывая, крошки солнечной подложив, так улавливает живая жизнь, угадывая, кто жив. Попивая лихой коньячок из горла, а ты знаешь, какой она прежде была, как любил, горевал, миловал, погибал, как беспечно ночную черемуху рвал. Что мне делать, Господь, с этим горем чужим? Он поэт, он умрет через год с небольшим от сердечного приступа в доме пустом. И теперь только я буду помнить о том, как любил, погибал, как черемуху рвал, коньяком суррогатным тоску заливал. Все по силам, Господь, ибо ты милосерд. Мне сказали, полицию вызвал сосед. Дверь взломали под вечер. В раскрытом огне полыхала метель и металась в огне. Он ничком бездыханно лежал у стола. Я не знаю, какой она прежде была, как пылала и пела, сводила с ума вся в огнях и черемухи майская тьма, как любила, лгала и была неверна. Но черемуха шествует мимо окна, торжествуя, пылая, маня и казня. И на ветках ее не убудет огня. Спасибо.